Всем привет! С вами Светлана Грам и наш увлекательный курс флористического скетчинга. Итак, сегодня мы с вами познакомимся, что же такое скетчинг, для чего он необходим флористам и какие материалы нам с вами потребуются. Если мы возьмем понятие скетчинга, это набросок, быстрая зарисовка или эскиз. Объединив все эти понятия, можно сказать следующее. Это быстрый рисунок любых предметов, либо наших мыслей или идей. Ключевые слова в данном случае это мысли и идеи. Для чего же необходим скетчинг флористам? Как правило, э -э, зарисовки, эскизы и те же скетчи <с topics> чаще применяются у художников. Мы так это ассоциируем. Но, как ни странно, этим методом пользуются дизайнеры, модельеры, дизайнеры интерьеров, флористы и даже высшая кухня. Итак, сегодня мы познакомимся с вами с материалами. Нам понадобятся графические материалы и цветные живописные. Что же нам будет с вами необходимо? Прежде всего, это карандаши и резинки. Можно приобретать карандаш обычный, художественный. На каждом карандаше у нас с вами будет идти маркировка. Глядя на маркировку, выгоднее всего приобрести карандаши HB твердо мягкие, либо 2 или 3 Б. Для удобства можно приобрести цанговые карандаши с вставными стержнями. Они удобны в использовании, их очень легко затачивать задней частью карандашка. Посмотрите, как это делается. Вынимаем и затачиваем карандаш. Такие карандаши очень удобны для скетчинга и, в принципе, для любых набросков. Стержни тоже могут быть любой твердости и мягкости. Необходима мягкая, хорошая резинка. Также графики относятся лайнеры, маркеры и можно использовать гелевую ручку. Чтобы сделать наброски графические, нам понадобится обычная бумага. Можно использовать бумагу для принтера. Краски будут необходимы акварельные. Кисти могут быть также как натуральные, так и синтетические я рекомендую вам использовать кисти синтетические. Вам будет легче с ними работать, они не будут брать такое большое количество воды. Таким образом, у вас не будет лишних клякс. Когда вы будете приобретать кисточки, обратите внимание, часть кисточек будет находиться в колпачках. Колпачок – это одноразовая часть нашей кисти, которая снимается и выбрасывается. Она необходима для того, чтобы перевести кисточку, не попортив ее во рсу. И чтобы она сохранила свое качество. Поэтому ни в коем случае после использования не одевайте колпачки обратно. Часто кисточки э, могут быть в плотной пленке, которая смывается водой. Поэтому не бойтесь пополоскать ее в баночке с водичкой, и она снова станет мягкая. И вы сможете ей пользоваться. Конечно, можно приобретать и натуральные кисти, например, как белка, колонок. Но они э, тянут много воды, поэтому с ними надо учиться работать на первых порах могут сделать большое количество клякс. Краски акварельные я предлагаю приобрести в кюветах. В данном случае у меня достаточно большое количество пигментов. Вам необходимо будет приобрести, например, 16. Они более бюджетные и вполне достаточно для того, чтобы работать со скетчингом. Более подробно о материалах вы можете посмотреть в нашей ссылке, где будут показаны фирмы, марки и непосредственно сами материалы. На что бы я хотела обратить внимание, это на уход за кистями. Когда мы работаем с вами, ни в коем случае кисточки не остаются в банке, потому что их ворса будет нарушать свой необходимый ровный ритм и ломаться. После того, как вы поработали с кисточками, хорошо их вымойте и оставьте вот в таком ровном положении высыхать. Необходима вам также будет палитра. В красках, которые имеют плотную коробку, палитра предоставляется крышка, либо вставляется еще одна дополнительная. Обращаю ваше внимание, что палитра обязательно должна быть только белой. В крайнем случае вы можете взять обычную белую тарелку. Необходима будет тряпочка для того, чтобы вытирать кисти. Это может быть любая ветошь, желательно хлопчата-бумажная. И опять-таки светлых оттенков. Баночку лучше использовать объемом пол литра и часто менять воду. Бумага для набросков нам необходима будет, как я уже говорила, для принтера. Это эконом вариант, ее нужно будет очень много, потому что придется делать очень много рабочих набросков. Для акварели вам понадобится акварельная бумага плотностью 200 грамм на э, миллиметр, для того, чтобы ваши заливки были очень красивыми, нежными легкими и так далее. И рисунки, соответственно, выглядели выгодно и красиво.